Не надо говорить, мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать. Иначе это точно до добра не доведет. Таны уже. Ой, а що це раптом сталося, що російський пропагандист в ефірі Радіо заявив, що треба якнайшвидше закінчувати війну, іначе просто ми всі тихо з вами і нас зарують в братські могили і все. А от у мене ще не все. Бо далі московита почали зізнаватися у тому, що на території Федерації відбуваються катастрофи. І ви тільки послухайте. Они обвиняют у всем свое Министерство обороны. С нашим Министерством обороны как-то странно последнее время стало. Неужели они не понимают, что лучше, чтобы люди не гадали на романке. И сказки не изобретали. Да. Сказки не изобретали. Сказать честно. Да, да. Повірте, такі несподівано відверті зізнання пропагандистів варті вашої уваги. Тож давайте про все розповім детальніше. Нагадую, я Інна Набокі – Це огляд російської пропаганди. Ну і не тільки. Тож, щоб це відео побачило якомога більше людей, тисніть на дзвіночок, підписуйтеся на канал і, звісно, ставте лайк та залишайте коментарі. Мені цікаво буде почитати, що ви думаєте з приводу того, що кремлівські щури почали панікувати. и заговорили ось так. Специальную военную операцию нужно как можно скорее заканчивать не в смысле отступать, и не об этом. Нужно заканчивать быстро. Не надо говорить, мы еще не начинали. Все, уже пора заканчивать. Иначе это точно до добра не доведет. Уровень эскалации повышается автоматически. Это инерционный процесс. Его никто не регулирует, его никто не держит за штурвал, извините. Он не на поводке находится, он сам по себе. И от того, что мы будем тянуть... Ну ситуация к лучшему точно не изменится, уверяю вас. Так и хочется, кстати говоря, я вчера даже у себя в телеграм канале написал крикнуть и написать нет войны. И сейчас это даже уже не будет каким-то немодным, модным, не патриотическим, кстати говоря. Но кому написать, кому обратиться с этим нет войне? К нашим или к тем? До ваших, до ваших, звертайтеся. Бо, якщо уже пришло на те, что такие запытания звучат в эфирах московских историй. То таки на болотах є ті, хто розуміють, що у них не все за планом. Ба більше плани Кремля захопити Україну точно нічим хорошим для жителів Федерації не закінчаться. Швидше окупанти закінчаться. Хоча, звісно, поки що їх все ще багато, і вони, як ті таргани, лізуть крізь кожну шпарину на фронті. На жаль, та й їхні резерви не безкінечні, як і зрештою їхнє терпіння. И вот знову маємо сьогодні добірку свеженького нитя путинских вояк, яких Кремль кидає на призволяще. Я Терентьев Данил Николаевич из 132 бригады. Мне уже 4 месяца не выплачивают зарплату, и не платили деньги даже за ранение. Я тысячу раз жаловался своему родному китайцу, но от него не было никакого выхлопа. И на днях приехал проверяющее тело я ему задал свой проблемный вопрос. И на следующий день меня вызвал китаец. И начал меня за то, что я пожаловался полковнику Жугову. И меня на следующий день отправляют на передовую. И мне дали деда. Шестаков Вячеслав. 63 года. Мало то, что его За пьянку. Он еще и глухой. Помогите, пожалуйста, разобраться в моей ситуации. В нашей бригаде творится полный беспредел. Уважаемый президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, уважаемый председатель Следственного комитета Российской Федерации Александр Иванович Бастрикин. Я мобилизованный грифулин Радик Имадинович войсковой части 53 017. Вынужден снова записывать вам видео обращения, просить вас о помощи и взять мое дело под особый контроль. Мое командование хочет меня направить в зону СВО, применяя для этого физическую, психическую, моральную силу, финансово уже более 8 месяцев, не получаю никакого денежного довольствия. В настоящий момент нуждаюсь в четырех операциях и госпитализации. Прошу вас и вашу команду. отреагувати на сложившуся непростую ситуацію, але ані Путін, ані Бастрикін, звісно, їх не почують, ну і не допоможуть. Та й це ще не все. Пам'ятаєте, як у вересні внаслідок удару дронів одразу по кільком складам з боєприпасами на Росії виникали пожежі? Тоді ми всі дуже хотіли, щоб це позначилося і на ситуації на фронті. Ну і звісно ж, не на користь окупантів. І знаєте що? Схоже, так и наші сподівания не будут марними. Дивіться, яке цікаво видео я нашла. ребята. еще хотелось бы поднять очень важный вопрос снарядного голода в войсках. Это не скажем так, не как-то локально там где-то, да, а вот это сейчас ощущается на разных направлениях и набирает это нездоровую тенденцию опять по всяким преступным лимитам по которым ну, на рыбалку можно чисто съездить, а не там штурмовать там, какие-нибудь населенники. То есть э, штурмовать идите артиллерийского огня ну, также не должно быть, ребята. Причем заводы работают каждый день. Да, склады уничтожают, мы все видим большие, как вот в Тихорецке э, пылало там трое суток, там, или сколько там взрывалось, людей эвакуировали. І також другі склади арсеналу, котрих та жають так, все, звісно, очень нехорошо і плохо, але заводи ж роботують. Куди йдуть боєприпаси? Почому їх мало? Що ж дуже навіть і може бути, що їх мало. Хоча, все ж таки, говорити про снарядний голод в окупантів, думаю, не дуже доречно, зважаючи на ситуацію на фронті. Але Є інформація, що лише в місті Торопець Тверської області Росія втратила 30 тисяч тонн вибухонебезпечних предметів. Ну а це, в свою чергу, 750 тисяч одиниць боєприпасів. Про це повідомляється на сайті Естонської громадської телерадіомовної компанії із посиланням на главу розвідувального центру сил оборони Естонії Ківісельга. Але звісно, про це міноборона Росії мовчить. как и про те, як как в россиян выбухнула ракета «Сармат». Тоже, до речи, наприкинце А вот в второй вопрос, в действительно там что-то произошло такое страшное, да? на космодроме Плесецка. А вы меньше читаете дураков, которые да? пишут на эту тему, да? Ага. Все услышал, спасибо. Во время, спасибо. Во время очередных испытаний ракеты «Сармат», угу. которая должна да. заменить у нас воеводу, Произошел взрыв, похоже. Ну, вот с нашим Министерством обороны как-то странно в последнее время стало. Неужели они не понимают, что лучше, чтобы люди не гадали на и сказки не изобретали. Да. И сказки не изобретали. Сказать да. честно, да, взорвалась ракета. Да. Угу. Это что, первый случай, что ли? Да, это что, и не первый выпадок, как выявилось. Та й, взагалі, сам по собі вибух міжконтинентальної ракети при випробовувальному старті це катастрофа. А ще знаєте, це надто великий ляпас Путіну. Тож, звісно, офіційне оприлюднення результатів інциденту теж не на користь федерації. Ну і тут до речі, варто зауважити, що це неабияк підшатнуло, скажу так, і кремлівських пропагандистів. Адже російська пропаганда, ну ви ж пам'ятаєте, постійно, так би мовити, носить на своїх знаменах зразок міжконтинентальної балістичної ракети і регулярно погрожує нею заходу. А вона насправді то за усю свою біографію пройшла успішно тільки один випробувальний пуск. Тем временем россияне все больше Незадоволены работой Минобороны И не только, когда от их ракеты Остается только кратер Но и то не там, где они хотят Минобороны нам сообщают только сводки Как они всех побеждают, Но почему-то не сообщают о том Сколько погибших у нас на СВО Почему не говорят о том Сколько среди мобилизованных погибших Сколько солдат срочной службы погибших Почему нам не сообщают Ту жизненно важную информацию Которая нам действительно нужна Она почему-то называется гостайной. И буквально вчера мне написала мать солдата срочной службы, у которой погиб сын в Курской области, и ей точно сказали те, кто с ним служил, они видели, как он подорвался на мине и погиб. И его тело не могут найти. И эта женщина сейчас пытается найти тело своего сына, причем я замечу, солдаты срочной службы, обращаясь во все инстанции, но ей нигде не могут помочь. И она мне говорит удивленно, а у нас же срочники не участвуют в СВО. У нас же срочники не воюют. Я говорю, ну как же не воюют? Посмотрите, что в Курской области происходит уже сколько времени. Эта женщина не знает об этом. как вам? Бо, от, как на меня, то это недовольство гражданки Российской Федерации куда красномовнее за щоденну словесну диарею пропагандистов в прямых эфирах. Как и это. Далее без комментариев. Люди погибают как можно отражать атаки, не погибая. И меня это до глубины души возмущает, что совершенно нет выхода, совершенно не знаешь, куда обратиться. И женщины пишут просто по инстанциям свои обращения, и многие из них ждут ответа наивно. Матери срочников сидят, ищут трупы своих сыновей, тела, не могут найти, но опять молчат. Я не знаю, что еще надо с вами женщин, дро... сделать, дорогие женщины, чтобы вы наконец-то открыли свой рот. Сколько у нас контрактников, вообще уже неизвестно, там какие-то тоже сотни тысяч. Если у нас по сообщениям матерей почти изо всех регионов отправляют мальчишек-срочников на границу, то у нас получается просто население страны катастрофически уменьшается. Женщины, дорогие девочки, которые сейчас, вы от кого будете детей рожать? Нам завозять мігранта, у нас вимірає страна, іначе просто ми всі тихо с вами і нас зарують в братські могили. і все. Е, А як же зеки? Бо я тут пригадала, як от депутати Держдуми вже, до речі, неодноразово заявляли, що треба випускати ув'язнених не тільки, щоб там закривати ними діри на фронті, але й щоб покращити демографічну ситуацію. Цікаво, як російським жінкам така пропозиція. Народжувати від злочинців, хоча, якщо звернути увагу на те, що ця росіянка також нарікає на жінок, які спокійно відправляють на війну, тобто в один кінець своїх чоловіків і синів, то швидше за все їх така перспектива не лякає. А от путінські щури в московських студіях добряче налякані, і нова заява алкодепутата Гурульова тому підтвердження. Тому що на сьогоднішній день, коли вже нет никаких международных там, договоренностей, законов, вообще ничего не существует. Он болтает в пустую, и даже правила, которые установили американцы, тоже не работают. Они все плевать хотели, по большому счету. Полный, как бы беспредел, да, называется? Да. Полный беспредел. То, что сегодня происходит во втором эшелоне, так называемом, после Украины, НАТО, Финляндия, страны эти, Прибалтики, Польша, часть Румынии – это чистейшая подготовка к войне милитаризация той территории, которая на сегодняшний день существует. И причем она идет по нескольким направлениям. Это первое, самое главное – создание и развертывание вооруженных сил, оперативное оборудование территории, той, которая есть. А, обустройство войск НАТО в той же Прибалтике, которые туда заходят. Четвертое. Строительство обустройства развертывание аэродромной сети, для того, чтобы мы могли прибыть авиации с ней работать. П'яте баз бази складу, в тому числі з оружием другим матеріальним засобами, необхідні для цих гупірок, це все сьогодні відбувається. І от на цьому в западному направленні, мабуть, нам треба було б серйозно задуматися, як цьому відповідати. Як бачите, навіть зміна ядерної доктрини вже не сильно заспокоює пропагандистів. А тут ще й колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте офіційно нарешті прийняв повноваження генерального секретаря НАТО. Ну і пообіцяв, що одним із пріоритетів його роботи буде посилення підтримки України, а ще наближення нас до членства у НАТО. От Гурульов і запанікував. Ну і звісно, разом з ним і Соловйов туди ж навірне ну, тут міри бути більш серйозні і перше найголовніше, це перестройки, по моєму мнению, систему управління військових сил в плані. Нам четко надо разделить округа отдельно, чтобы они занимались своими стратегическими направлениями. А те группировки, которые сегодня работают на специальной военной операции, они должны работать именно на специальной военной операции, не замыкаясь туда в тылу, не думать, что им делать в будущем на, на финской границе, к примеру. Вот эти Я моменты. поясню для гражданских а, некоторые нюансы. Ну, например, когда ты замыкаешься на место его формирования, то даже в этих местах разные возможности привлечения ребят на службу по контракту. Конечно. Ну хорошо, если у тебя, словом говоря, Урал. А есть у тебя Ставрополье, где и население, количество просто другое, и люди заняты, и уровень достатка. А воевать-то надо? Надо. комплект нужен? Нужен. Поэтому здесь надо подумать, может быть, имеет смысл, как все-таки адаптировать под реалии нашей жизни, при том, жизнь уже военного времени, мы против НАТО воюем. То есть можна мій смисл вже здесь так чуть-чуть по-другому смотриться. Якщо підсумувати ось все те, що ви почули, то на РОСТБ таки визнають, що протистояти НАТО Росія не в силах. Ну і правильно, бо шанси Російської Федерації на перемогу в реальному протистоянні з північно-атлантичним альянсом, з яким вона нібито зі слів пропагандистів, воює в Україні, насправді дорівнюють нулю. Все-таки это не есть хорошо, когда страну со всех сторон окружают разного рода угрозы и вызовы. И все-таки в перспективе это надо все-таки стремиться к нормализации отношений. Вот выступлю с позиции холубя мира, может где-то сомкнусь с ним флангами. Все-таки основное направление и внешней политики, и деятельности государства не должно заключаться в том, чтобы плодить врагов, по большому счету. Это очень правильно. А Поэтому я считаю, надо доходить до естественных преград. Например, до Атлантического океана. Тогда сразу и врагов плодить а, не надо. Сразу, да. сразу проблемы решается. Что мы, будем с рыбками, что ругаться? Ну, это один из путей решения проблем. Но есть, конечно, и другие. Но пока вот обстановка обстоит именно так. Все-таки я надеюсь, что когда-нибудь отношения со многими нашими соседями будут нормализованы. Поскольку... Ну, например, якихось глибинних вот таких гіопілітичних розломов противоречі, вот ну між тими Соєдніними Штатами і Російською Федерацією, большому ні? Що ж, вже їх ходаренок у студії у Соловйова чомусь, як бачите, з кислою пикою заявляє, що Росія не тільки плодить навколо себе ворогів, а взагалі треба було б якось нормалізувати стосунки з сусідніми країнами. Тобто, воювати вже не дуже хочеться чи як? Хоча Соловйов вже у відповідь заявив, що нормальні стосунки будуть, якщо Росія захопить всю Європу. От тільки як він це збирається зробити з московської студії, чомусь не уточнив. Але ми ж то знаємо, чому як і те, що, попри всі ці цинічні заяви пропагандистів, нам з вами своє робити. Тому незламні українці, давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України. Ну а з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі у наступному випуску.